Всем привет! Сегодня вот мы собрались 4 машинами на месте проведения недавних соревнований. Решили проехать по классу Light и Ultra Light. Паджерик участвует на сликах, Lexus на Goodyear Wrangler Duratrack, Нива на какой-то мудовой резине и УАЗик на шоссейках камовских. Посмотрим, попробуем проехать. Так, вот первое препятствие. УАЗик пошел первым. Пошел без проблем. Вторая пошла Нива. Ручеек немножко подзамерз, но все равно она такая глубокенькая. Уперлись рычагами. Земля уже замерзшая. Доска уже вышла сама собой. Первая попытка неудачная. Попытка номер 2. Немножко меняем траекторию. Пролезли. Третий участник Паджеро 2. Вообще легенько. Вдруг у тебя задние колеса подспущены. Тут лучше уже никак не сделаешь. Все равно этому Лексусу уже ничего не поможет. Его уже никто не сможет взять. Второе такое препятствие. Да? Я бы не стал. А там, говорят, глубоко было. Стой, стой, стой. Сразу проваливаемся, хотя лед довольно-таки неплохой уже толщины. Как раз колесом наехало. Вперед, давай чуть. Правильно, правильно, Андрюха, чтобы не выехал, да? Первый попавшийся в объятия льда и грязи. Сапоги у него Недолго ехали. Я
Я сразу говорю, Паджеро не едет. Так. Нива пробует по правой стороне объехать, чтобы вытащить, однако, Паджерик. Хотя они еще подзаметку. В принципе, по суху получилось проехать. Узенькая Нива, маленькая, везде пролезла. Так, эвакуируем Паджерика, УАЗика. Он чуть-чуть дернули и все. Лево. Стой. Ты куда так торопишься? Ты вперед сдай, вправо выверни. Пробуем на УАЗике по другой траектории проехать. Второй прилипший, однако. Коварные лужи не пропускают пока никого. Паджерик тоже как мило в обход пошел после неудачной попытки. Что-то все хрустит там. Вытаскиваем лебедочкой УАЗика. Зацепились за Паджерика. Спасение удачно закончилось. Остался только я там. Покуда ехать, пока не знаю.
задень и все, и ты никак уже не выехаешь оттуда. Чуть-чуть сзади, чуть-чуть назад. Вот тебе под колеса, под передней, по лужам. УАЗик тащит. Сурф решил полотенце. Все. Немножко не хватило до конца. Подцепили лебедочку. Ползли на ней. Куда-то провалились уже. Порвалась. Горозащита порвалась. Или не порвалась. Сошла. Продолжаем дальше лебедиться. Сурф на воле. Очередная преграда в виде замерзшей лужицы. Лазит. Однако на мосту сели.
держал. Всё, колесо почти ушло туда. На лебедочке УАЗик вытаскиваем. Так, подцепили. Купался. Тут вообще красота, товарищ. Ты знаешь его. А он, по-моему, там и останется. Да-да-да. Он только что говорит.
Все. Наша покатушка закончилась. До новых встреч.